Всем привет, ребята, с вами Мик, и, ребята, мы продолжаем играть игру Ням-Ням, и у нас сложная вот, вся коробка. Еще же, ребята, у нас 15 уровень, давайте поднимемся, какие у нас есть уровни. Угу. Значит, у нас 16 уровней. Еще ж, давайте, как нам сделать, а так можем. А так. Давайте постараемся сделать вот так. А, и а, Так. Не, конечно. Ну, непогано. Угу, иначе у нас бращение. Давайте для сейчас соберем то, что мы можем. Угу. Так, спокойно. Так, мы можем пройти любые уровни, все будем действовать спокойно и слаженно. Так, наша цель получить звездочку. Для того, чтобы ее получить, нам требуется... Ладно, подсказка. Так, ребят, давайте используем подсказку. Но тут было легко. Я сразу мог с тела, в принципе, начать. О! -о, -о, -о. Теперь понятно. Я не заметил, что это можно перемещать. Так, ребят, что у нас есть? Ну, у нас є багато всього. Так і не кажіть, що тут реально насквозь. Це... Ну це буде не дуже сильно приємно. Реально, це буде не дуже сильно приємно. Що ж, давайте спробуємо. Ем... попробуем. Ладно, <ЗИТ> давайте используем спасибо. Ну, со кстати, бонус она получилось выиграть. Так, ей надо управлять еще. <ЗИТ> Давай, так. и раз. Есть. А, уровень пройден. Угу. <ЗИТ> <ЗИТ> Значит, ленту мы можем рухаться. Угу. Делаем так. Есть урон пройден. Дальше продолжаем. А, так, нам надо сделать его собрать, А, сейчас давай, то есть попробуем вот так. Какой то очень умные стратегии. Серьезно? Мне чуть-чуть не хватило. Данного. Ну Делаем так. Да. А дальше давайте подумаем, со сколько у нас уровней завышилось. А, понятно. Так. Давайте постараемся. Угу. Давайте сделаем вот так. Может быть, да так. Эм. О. Так, давайте. Ладно, давайте используем э, подсказку. Так, ребят, давайте я использую... Так, давайте я использую подсказку. Угу. И як дальше? Понятно. Упускаем низ. А дальше. И вот так дальше. Зак есть. А так, ребят, мы продолжаем. И у нас осталось 5 уровней. Кстати, скажу честно, вы сейчас, скорее всего, не понимаете, що відбувається. Давайте я вам сейчас поясню. Все дело в том, что я сейчас дивился, оказывается, у нас завершается еще одна серия. Хотя нет, не завершается. Я уже начинаю что-то э, не то. Давайте поясню. Ця э, э, серия, получается, яку я снимаю, будет 40-го. Э, тобто, грубо говоря, она будет остальной. А, помогите. Давайте потихоньку. Так, цей уровень дальше И... Ладно, тут можно подсказку. Так вот, тут используем подсказку, добавить. Что mm, ж Атак. Используем. А тут используем атак, дальше атака. Ну ж, ж, давайте да. продаем все уровни как можно скорейше. А так, тогда давайте используем суперсилу. Так, оборажно. Так, давайте оборажно. Да. Да. Ну чё ж, давай. Есть. Дальше. Так, это реки уровень. Это предпоследний уровень. С Кстати, я надеюсь, э серия у нас будет э побольше, в принципе. Давайте сделаем так. Вот <laughs> а, так можно. Давайте вот а так можно, в принципе. А Ладно. Так, ребят, давайте используем а, подсказки. Тут... Ну, тут легко. А тут а, так, что... А, я понял. В принципе, это, а, это один из первых вариантов. Тут больше. А тут а, теж тоже больше. Тут опускаем. упускаем, Объеднуем. упускаем, получаем. И остальный уровень перехода. Что ж, ребята, останний уровень. Давайте поднимемся. Серьезно? Скажи честно, я ожидал всего только не этого. Ладно, ребят, мы прошли Остальный уровень. А, а, тут а, новая рекламка. Давайте поднимемся. Вы успешно прошли приключение Амня, продолжается. О, отлично. Кстати, я долго час не играл, поэтому для меня тоже будет сюрпризом, что там будет. Что ж, ребята, на этом мы серию будем заканчивать. Ребята, с вами был Мимик. Всем пока-пока.